Я думаю, когда Украина выберет идти за идеологией. Ну, не за лозунгами, а то есть в плане либертарианства. Когда у людей начнется осознание того, что нужно идти к западным ценностям, к западной цивилизации, капитализму и так далее. Страна у нас прекрасна, а государство не очень. Потому что там сидят коррупционеры, скажем так, и люди, которые не хотят, чтобы страна была успешной. Ну, и люди, которые живут. Ну, я, я уже отвоевал. Не знаю. Ну, вот тут надо подождать, пока война закончится, кто а потом принимать какие-то решения. Тудимо просмотрити. Щоб наше правительство нарешті то прийшло до того, щоб е закінчити війну, щоб всі люди жили в мирі, тому що для нас це дуже-дуже важливо, так як є маленькі діти всіх, і вони дуже налякані. Особливо в мене є дитина, вона боїться. І... Щоб нарешті наші правіті ну, на, нарешті наші президенти дійшли до того, щоб е, закінчити війну хоч хоч завтра. Зібрати нужні кошти для наших захисників, які на Донеччині, на Куп'янщині, е, де ще ну, в во, во всіх областях, щоб для них зібрати кошти на потрібні військові обладнання. На те же самые дроны, на те же самые танки, например. Чтобы наконец-то дойти до этого, до конца. Чтобы было тихо, спокойно, мирно. Ой, я этого не знаю. Потому что, может, мои мнения не сойдутся с их. Так что я не знаю. Пускай что-то думаю. Ну, закончение войны. Ну, для закончения войны. Держава. Государства... Я думаю, вона і так робить максимально, що може. А я зараз нічого не можу зробити, тому що я неповнолітний. Перемога має бути однозначно повернення всіх територій. Підтримувати те, що ми робимо, донатити хлопцям, допомагати переселенцям. Я доначу. Це 91-го Я хотела дать на ЗСУ вот эту тысячу, так мне не сделали ни кэшбэк, ни карточку, не сказали, что нет, невозможно это сделать в моем банке. И что я могу сделать? Так что все. Чтобы наши картоны были сбережены, и чтобы мы... Украина мала независимость. И развинута была, как права, держава. Все я готова сделать, а держава повинна создавать условия для замечательных граждан. А чтобы все земли остались нашими, и чтобы они ушли отсюда до последнего русского. Правать меньше, меньше надо, надо коррупцию да, да. убрать у Зеленского, и Зеленского убрать их компаний, и все. Мы готовы платить налоги, чтобы нас снимали на войну, все, что хотите. Но мы пенсионеры, что мы можем? Ходим на работу, что можем. А так ничего, к сожалению. Всего доброго вам. Чтобы, как сказать, уже мне всем уже надоело, вот это эти россияне, они такую информацию в телевизоре, ну, передают такую, как сказать, ну, как грубо сказать лапшу на уши вешают людям нашим, которые захватили это наши территории, наши территории. теперь они э, людям то паспорта предлагают, то э, все такое, в общем это э, я такая, что отдайте наше и мы вас не трогаем, это вы нас не трогайте. отдайте нашу территорию, отдайте наших людей тех, которые это позахватывали детей, это вообще детей, это вообще это людей, детей, поддайте нам и не трогайте нас, а мы вас сто лет не будем трогать. Мне сын воюет, мне сын воюет. Я. я каждый день <связь> вообще, сейчас связи нету, ничего нету, я очень переживаю, я очень сын воюет.